Кипр в этом вопросе, опять-таки, под нажимом Евросоюза начали проверки всех получивших гражданство вплоть до 2019 года. Речь идет об этом самом due diligence, да, то есть проверка на благонадежность. Касается она прежде всего финансов, конечно, но ну и всего остального тоже. Приедете вы подаваться с 10 миллионами долларов или на последние деньги купили билеты, прилетели подаваться, здесь это совершенно не имеет значения. Здравствуйте, это видео будет немного нестандартным. По сути, это будет ответ на вопрос, а стоит ли вообще возиться с румынским гражданством, или можно просто заплатить денег и попытаться купить Golden визу в Испании либо Португалии, либо за инвестиции попытаться сразу купить гражданство Кипра или Мальты. Ну, вроде того, что просто заплачу, просто получу, и все легко пройдет, и не надо будет совершенно ждать, и вообще все будет просто. Действительно, румынское гражданство сейчас составляет конкуренцию этим программам. Тем более, что румынское гражданство, напомню, точно такое же гражданство Евросоюза и дает практически все то же самое, что и гражданство любой другой европейской страны. Тем более, что в нашей компании есть услуга BIP 200, которая удовлетворит самого требовательного клиента. Ну и конечно, хочу напомнить о правиле 24 часов. Первые 24 часа после выхода видео на канале на вопросы, комментарии и замечания, замечания отвечаю я лично. Поэтому, если кто-то хочет пообщаться, задать вопросы или прокомментировать, пожалуйста, буду рад, отвечу с удовольствием на ваши вопросы. Итак, на сегодняшний день действительно в Евросоюзе э, существуют процедуры Golden Visa, э, самые популярные здесь Испания и Португалия, и в прямую покупка гражданства за инвестиции. Э, здесь лидерами являются Кипр и Мальта. Нет смысла останавливаться на положительных моментах, так сказать, этих процедур. Они и так известны тем, кто интересуется этой темой. Остановимся на некоторых неудобных моментах и на нововведениях европейских чиновников, которые могут существенно осложнить все эти процедуры. Итак, коротко об Golden Visa. Golden Visa, ну, во-первых, сама по себе Golden Visa, это, конечно, не виза, но это и не гражданство это скорее покупка ВНЖ за инвестиции. Да? То есть вложив достаточную сумму денег, минимум 350 тысяч евро, и то это речь о Португалии, то здесь можно получить ВНЖ. Сначала вы его получите на год, потом его надо будет продлевать, то есть не такая уже это простая процедура. И в общем на это надо потратить в общей сложности временной отрезок в 5 лет. Да? То есть 5 лет должно пройти, и вы сможете претендовать либо на ПМЖ, либо на гражданство, уже какие у вас цели и задачи? Сохранится ли вся эта процедура в течение пяти лет, со стопроцентной уверенностью не может сказать никто. Поэтому здесь тоже есть нюансы, кроме всех прочих, еще и это. Да? Ну и опять-таки временной отрезок в пять лет при достаточно емких инвестициях сразу. Гражданство Кипра и Мальты. Действительно, эти программы работают, работают давно, много людей получивших, купивших, так сказать, вот именно этим это и привлекательно, что можно сразу купить гражданство, хотя суммы, конечно, достаточно приличные. 2 миллиона минимум надо инвестировать для того, чтобы получить гражданство Кипра, причем 150 тысяч евро как минимум опять-таки будут невозвратные. На Мальте цифры инвестиций несколько меньше, конечно, но невозвратная часть будет примерно такой же. Ну и, собственно, самое неприятное, что сейчас происходит в Европе по этому вопросу. С 2018 года этот вопрос форсируется. Уже сейчас шестая редакция, так сказать, выходит собственно, этих европейских упражнений, о чем здесь, собственно, речь? Речь идет о контроле финансовой чистоты. С 2018 года уже четвертый был, был пятый, и теперь шестой вариант этого самого законодательства, и он очень подробно, детально расписывает все эти процедуры проверок. И он должен быть имплементирован уже э, до конца 2020 года э, в европейские законодательства, в том числе уголовные, э, всех стран ЕС. Хотя, по сути, все эти изменения, собственно, узаконят то, что уже э, по факту происходит. Мальта уже на сегодняшний день э, хвастается четырьмя уровнями проверок и э, пройти эти проверки сейчас ну, достаточно сложно. И Мальта взята Евросоюзом как образец именно в этом вопросе предоставления гражданства за инвестиции и уровней в качестве проверок. Кипр в этом вопросе опять-таки под нажимом Евросоюза включил даже обратную силу, так сказать и начали проверки всех получивших гражданство вплоть до 2019 года. Кипрские чиновники уже сейчас заявляют о том, что 20 человек, возможно, будут лишены гражданства, и чем вот этот вопрос закончится, пока тоже не очень понятно. То есть тенденции на сегодняшний день именно такие. С 2021 года это может все стать еще жестче, когда эта директива действительно вступит уже в законную силу и будет применяться на практике. Речь идет об этом самом due diligence, да, то есть проверка на благонадежность. Касается она прежде всего финансов, конечно, но ну и всего остального тоже. И сейчас, да, собственно, и всегда были проверки и о судимости, и несудимости, да, о происхождении доходов и так далее. Сейчас это все будет законодательно возводиться в абсолют, так сказать. Не только ваши доходы и как они получены, само собой, но и соответствие ваших заявленных средств, которые у вас есть, соответственно, к вашим доходам. Вы понимаете, то есть если у вас доходы были задекларированы и заявлены одни, а сумма по факту у вас намного больше, с этим могут быть вопросы. Будет проверяться ваша бизнес-история за все время, так сказать, вашего существования бизнеса. Причем это будет иметь, опять-таки, обратный эффект в смысле в прошлое, да, если у вас сейчас есть замечательная компания, конгломерация, там что угодно, любая форма бизнеса, которая сейчас работает, не имеет никаких проблем ни с налоговой, ни с финансовыми инспекторами, ни вообще ни с чем, то это не значит, что у вас все будет хорошо. Будет интересовать ваша предыдущая история. Все компании, которые у вас были или где вы отметились, как они работали, как платили налоги, не были, не были ли связаны с криминалом и так далее. Поэтому экскурсы в прошлое здесь тоже важны. Ну и это больше касается граждан России и Китая. Санкционная история. Если вы лично, да, как физлицо, подпадали под санкции Евросоюза, ваша компания либо ваши партнеры в том числе связанные с вами компании, попадали под европейские санкции, это тоже может отразиться на получении вами либо вида на жительство, либо гражданства за инвестиции. Не стоит относиться поверхностно к этому всему, вот по нашей привычке насобираем каких-нибудь бумажек, отдадим и все на этом закончится. Нет, на этом не закончится. Повторюсь, что все вот эти вот позиции будут имплементированы в европейское законодательство. Проверкой этого всего будет заниматься целый ряд структур, начиная с Интерпола, Европола, ФАТФ, это агентство по борьбе с отмыванием денег и финансовых нарушений. И опять-таки, шестая директива расписала практически все это поэтапно и пошагово. Выделено отдельно и будет отдельно за этим наблюдаться 22... Предикатных так называемых видов нарушений ⁇ это как раз те нарушения, которые связаны с финансами, незаконными доходами и так далее, причем опять-таки расписано и выделено все, само собой. Там коррупция, там взяточничество но туда даже попало, собственно, все киберпреступления, само собой, там, там даже экологические преступления, если ваше предприятие совершило экологическое преступление, это тоже может являться основанием для отказа. Естественно, туда включены налоговые нарушения и даже разглашение инсайда. То есть охвачено максимально широко, любое финансовое нарушение может быть причиной для отказа. Еще интересный момент, что будут проверяться на этот предмет и ваши родственники. Естественно ближайшие, но вообще не указана степень роста, поэтому что здесь может получиться тоже в принципе вопрос. Причем здесь вы должны понимать, что при рассмотрении вопросов именно о получении по инвестициям либо гражданства, либо ВНЖ в любом их виде, здесь не будет ни судов, ни доказательств и так далее. Здесь совершенно четко указывается, что достаточно просто обоснованных подозрений. И особенно учитывая то, что европейцы не очень любят объяснять и практически никогда не объясняют причины отказа, то скорее всего просто откажут и все. То есть если европейским чиновникам и контролирующим органам покажется, что у них есть основания для того, чтобы вас подозревать в любом из перечисленных выше моментов, то просто откажут. Ну и учитывая то, что Российская Федерация, Китай и арабские страны в Евросоюзе отнесены к странам повышенного риска по финансовой чистоте, ну не стоит относиться к этому легкомысленно, ну и как минимум хорошо подготовиться и задуматься на эту тему, если вы хотите заниматься получением чего-то <laughs> за инвестиции. А вот при получении гражданства по происхождению никаких подобных нюансов нет. Просто потому что это никак не связано с финансами. Конечно, проверки там тоже есть. Но проверки какого рода? Никто не будет принимать людей с откровенно уголовным прошлым. Конечно, проверят вашу визовую историю. Проверят нарушения в Евросоюзе, вообще пересечение границы. То есть эти проверки будут. Но никто не будет проверять ваши уплаты налогов, происхождение финансов, сколько их у вас вообще и так далее. То есть приедете вы подаваться с 10 миллионами долларов или на последние деньги купили билеты прилетели подаваться, здесь это совершенно не имеет значения. Поэтому напоминаю, что Румыния точно такая же европейская страна, точно такой же член ЕС, и румынский паспорт дает все те же преимущества, как и любое гражданство ЕС. Опять-таки, особо учитывая, что программа VIP-200 у нас есть и она работает, и любого требовательного клиента она удовлетворит абсолютно и полностью. Тем более, что срок рассмотрения по этой программе можно сократить в этом варианте до полутора лет, что абсолютно соответствует, например, получению того же гражданства Кипра, где, да, рассматривается все намного быстрее, но там подачи лимитированы, есть квоты, поэтому само ожидание может занимать и до полутора лет плюс время рассмотрения, так что может получиться даже, даже больше. Про Испанию, Португалию и систему Golden Visa мы уже говорили, там 5 лет надо до гражданства, так сказать, ждать. Отсюда вывод. Получение европейского, румынского гражданства ничуть не хуже, чем все остальные. При этом и по срокам, и по финансовым затратам оно все-таки повыгоднее будет. Можно этот и нужно этот вариант рассмотреть. Учитывайте его. Удачи вам, всего хорошего.